начинается сезон и начинается масса звонков по ремонту. Приводят мебель наших либо китайских производителей, либо нашего отечественного производителя бюджетного по производству коконов. И вот нам надо отремонтировать. Мы там покупали 3 года назад, 4 года назад, максимум это 5 лет назад. У них полупруд такой же самый, как у нас. Вот видите, у нас пруд такой же самый. Только у них внутри пустотелый металлический каркас, то есть ржавчина пошла, пруд начал сыпаться, здесь как бы лопнуло что-то. Ну в общем такие вроде бы мелочи, знаете, народ просто, ну тут чуть-чуть, тут чуть-чуть, а на самом деле пошла ржавчина, то есть надо разобрать полностью всю ленту всю, почистить каркас, Тур, то есть турбинкой, наждачкой, кто-то должен это что-чистить, потом обезжирить потом запечь эту краску порошковую, потом отдать на второй этаж и все это переплести. Мало того, до этого надо еще разобрать. Дешевле купить просто новый кокон у нас, чтобы вы просто понимали. А, а, люди думают, что это, ну что там, там, там же чуть-чуть, а так не получается, ребят, как бы все, все, изначально, когда планируете покупку, покупайте качественную мебель, задавайте вопросы по каркасам, задавайте вопросы по гарантии по ленте, ну, и тогда вы будете 10-20 лет заниматься, не заниматься, а обслуж... как бы сидеть и получать удовольствие от своей мебели, а не 2-3 года, а вам это все нравится, а оно уже невозможно его обслуживать, ну, поэтому, потому что стоит это все недорого, поэтому проблемы. А мы занимаемся мебелью искусственного танга. В шапке профиля есть телеграм-канал. Заходите, ребят, заказывайте мебель.